Всем привет, с вами Юрий, студия Ata Security. Сегодня у нас на защите э, Hyundai Tucson. И поговорим мы о защите именно этого автомобиля. Поговорим о том, как его угоняют, э, как надо защищать от угона. Итак, поехали. Что ты знаешь про выкрадание? Это Аня. Она выкрала машину Гордия и уже через два дня ему доведеться шукати свою тачку десь под Донецком. На жаль, Гордій не знав про студию захисту Auto Z Юри ты и втратив свою машину назавжди. Не сподівайся на удачу захистить свою машину прямо зараз. Итак, какие же основные способы угона данного автомобиля Hundai Туксон 2023 -го года? В принципе, все то же. Это первое воздействие открытия через систему Кейли свободные руки. Второе это поднятие язычка, замка двери, вернее, даже не замка, а разъема двери. То есть сейчас на, на данный момент на нем стоит сейф. Третье это диагностический разъем, который находится под рулем. Ну и четвертое. Самых распространенных это замена электронного блока управления. Как вы видите, он находится в сейфе в данный момент. Итак, как же мы защищаем данный автомобиль от угона? Так же, как обычно, на базе вот такой сигнализации Starline S96. Это сигнализация 1121, куплена до войны. Еще они остались немножко, но обращайте внимание, если вы покупаете на LX или где-то еще, обращайте внимание на метку. То есть, так как сигнализация старая уже, имеется в виду производство, то вот видите, здесь на старых метках нет усики, на новых они вот сюда выходят. И, соответственно, метка данная ну, работает нестабильно. Поэтому, если вы покупаете где-то на LX данные сигнализации, всегда желательно выбирайте там, где есть метка с усиками. Перед тем, как показывать, как работает система, я покажу, что установлено под капотом. Под капотом установлено несколько блокировок, но здесь они не бросаются в глаза. Установлен вот такой вот сейф на электронный блок управления, чтобы его нельзя было достать. Установлен дополнительный замок капота. Вот он. Он закрывает родную петлю. Здесь он проходит в бронерукаве, то есть его тоже достать невозможно. Все остальное, как вы видите, осталось по-старому. Сейчас мы закроем капот. Итак, у нас родной ключик. Вот он, и есть меточка. Вот я ее держу. И, соответственно, закрываем автомобиль. Закрыли автомобиль. И разбираем меточку. Ну, то есть имитируем то, что хозяин ушел от автомобиля. Ждем около 5 секунд. И, соответственно, пробуем открыть автомобиль. Нажимаем на ключ. У нас мигает лампочка. Но двери остаются закрытыми. Точно так же двери остаются закрытыми, если система Келлиса. Таким образом, открыть с помощью ретранслятора либо тетриса не будет возможности. Соответственно, через щель, так как щель, имею в виду, вот здесь вот, открыть тоже не получится, так как там дилер еще установил сейф. Далее мы собираем метку. Вот я собрал меточку и открываем спокойно автомобиль. Автомобиль легко открывается. После чего мы заводим автомобиль. У нас есть ключ и меточку. И автомобиль при попытке поехать издаст звуковой сигнал и предупредит, что ехать нельзя. Если в течение 5 секунд мы не переведем паркинг обратно, машина заглохнет. Все, машина заглохла. И теперь можем продемонстрировать, что введя код, я ввожу код. Ждем 3 секунды. Код принят. Мы можем ехать. Машина заведена. При переключении коробки передач ничего не происходит. Автомобиль может ехать. Таким образом, при защите данного автомобиля мы учли все возможные ситуации его угона. Это тетрис, ретранслятор, код-граббер, через диагностический разъем подключения, замена ЭБУ, защита дверного разъема и несколько блокировок двигателя. В данном случае тут 4 блокировки двигателя. Также у нас работает автозапуск, работает приложение Starline. То есть все остается, все работает, все нормально. Поэтому, если у вас такой же автомобиль или какой-то другой, приезжайте, с удовольствием с ним поработаем, защитим от угона. А с вами был Юрий, всем пока!